Добрый день, друзья! Сегодня опять сделаем пересадку 3 мини-орхидей в один горшок лодочка. Горшок двойной. Вот эти 3 орхидейки. Я вам вот эту орхидею показывала. Это было 5 месяцев назад. Мы с вами ее пересаживали. И говорила, что это временная посадка, и у меня на нее есть определенные планы. Вот через 5 месяцев, наконец-таки, эти планы сбылись. И хочу вам показать сразу. У меня есть посадки в лодочке. У меня 4 лодочки есть, и в них растут, соответственно, 12 орхидей. Я сначала боялась пересаживать, делать такую совместную посадку, но уже есть орхидеи, посажены почти год. Они все с цветоносами, не все, почти все, всего 2 орхидеи из 12 пока думают, пока не выпустили цветоносы. Остальные все есть с маленькими цветоносами, есть уже готовятся прямо к открытию бутончиков. Отдельно там посажены беленькие. И последнюю, вот эту лодочку, вот она, мы с вами пересаживали в начале сентября. И здесь 2 цветоноса, здесь есть маленький цветонос, здесь тоже вот есть большой цветонос. Как только все лодочки зацветут, я вам обязательно их покажу. А пересадить хочу вот эти 3 орхидеи. Причем, когда я вам показывала вот эту, говорила про планы, планы были такие. У меня есть 2 одинаковых орхидеи. Они такие маленькие, такие красненькие и ароматные. Я хотела их посадить 2, а между ними посадить еще какую-нибудь орхидейку маленькую, но с более светлыми листьями и с более светлыми цветами. Это шампань. Я ее покупала недавно, и вот, честно говоря, не помню, показывала я вам ее пересадку или нет, но она куплена в октябре. Я ее сразу посадила, по-моему, в керамзит. Ничего тут с ней не придумывала, немножко, единственное что, немножко ей намазала основание Максимом. Но, впрочем, я так делаю со всеми орхидейками, потому что мини-орхидеи очень часто, когда их покупаешь, у них черное вот здесь основание. Поэтому можно обработать фитоловином, вот эту мы обрабатывали фитоловином. Там и корней-то было, ну, в принципе, корней было не так уж и мало, но они тоже, обычно у мини-орхидей корни не живые, поэтому их приходится чем-то обрабатывать. И вот здесь тоже есть небольшое основание, намазанное Максимом. Тоже есть немножко. Что здесь в горшке за 5 месяцев, я не знаю. Потому что перлит очень быстро зеленеет при любом свете, поэтому какие там корни, мне сейчас неведомо. Может, старые все сгнили, но смотрите, он растит новые корни. Здесь корни просто видно, они есть. Здесь тоже так, вот я вам говорила, что не нравится мне посадка в стекло. Здесь горшок так позеленел, потому что стоит на золотой, по-моему, золотой свет от мини-фермер. И при таком свете тоже все зеленеет. Ну, корни тут видно, есть, сейчас будет сложно вытаскивать. И эта растюшка дала цветонос. Вот здесь маленькая есть. Маленькая, вот начало роста цветоноса. Вот эта орхидея у меня очень капризная. Она у меня давно. Она, наверное, с год не цвела. Она выпускает листик, засушивает листик, выпускает, засушивает. В общем, капризничает потихонечку. Поэтому я и хочу посадить вот так все 3 вместе. И посмотрим, как они будут расти. Ну, на примере остальных 4 лодочек вроде все и неплохо. Давайте разбирать. Эту разберем последнюю. Эту разберем первую. Потому что сейчас вытаскивать из стекла будут какие-то обязательно сложности. Я уже вам показывала, как я выбиваю такую орхидейку из стекла. Сначала высыпаю весь керамзит. О, здесь все выходит прекрасно. Вот видите, в керамзите, но я их поливала еще недавно. Вот видите, весь горшок зеленый, вот этого я очень не люблю.
И, конечно, есть старый гнилой корень. Но, в принципе, в остальном, все не так плохо. Старый корень я сейчас отрежу. Здесь все просто. Старый корень. И вот здесь маленькая черненькая шея осталась. Вот так будет лучше видно. Я ее тоже уберу сейчас. Вот так просто отрежу вместе все с этим гнилым корешком. А так как здесь мы дорезали до живого, обязательно обработаю перекисью водорода. Так, вот так. Вот так. Сейчас она пошипит там немножко. Керамзит отрывать, естественно, от корней не буду, потому что сажать я буду в керамзит. Хочу показать вам вот белый, совершенно белый корешок. Вот эта часть белая была внутри горшка, поэтому она такая светлая очень. И вообще все корни, которые внутри горшка растут, они чаще всего светлые, потому что не участвуют в фотосинтезе. А эта, которая часть была ближе к стеклу, она зелененькая. Промывать ничего не буду. Так, этот мы пока отложим. Пусть полежит, подождет. Сейчас вторую орхидею вытащим из горшочка. Здесь я сразу обрежу цветонос, потому что он уже отцвел. Здесь тоже не нужно. Тоже перекись. Здесь все будет значительно проще, потому что орхидея посажена не очень давно. Сейчас мы с вами посмотрим отличие от полузакрытой системы. Там система не закрытая. Да, сейчас вернусь к этому страшному стакану. Система не закрытая. Здесь есть две дырочки. Но я считаю это полузакрытой системой. И такие системы мне не очень нравятся. Вот видите, сколько влаги в горшке содержится. Очень сложно вылить эту воду, она все равно здесь остается, и корни все равно касаются. Двойной горшок совсем другое. Видите, керамзит просыхает значительно лучше, и корням это нравится больше. Есть здесь тоже какой-то гнилой корень, но посмотрим, что буквально тут за 2 месяца, что орхидея нарастила, какие корни внутри горшка, и что тут просто вот в сухом хорошем керамзите получилось. Вот смотрите, насколько лучше корни растут в двойном горшке. Гнилой мы сейчас отрежем, конечно. Вот так. Вот были маленькие корни. Они все дали, посмотрите, какие. От старых корней пошли малыши хорошие. А какие большие корни. Это тоже, кстати, от старого корня. И этот корень от старого корня. Вот так они наращивают корни, когда есть хорошая просушка. Вот этот корешок я тоже хочу убрать. Он здесь... Вот смотрите, вы мне часто очень говорите, корни все сломанные, переломанные. И я их все убрала. Но вот такой, когда очень черный уже, и вот здесь тоже черное, такой корень я обрезаю. А вот эти все корешки, даже если у них есть какие-то сломы, вот сейчас вам покажу прямо наглядно, очень наглядно. Сейчас его вытащу так, чтобы было понятно. Есть какие-то сломы, я их тоже все обрезала. Вот смотрите, есть черный слом. Вот он. Вот на моем пальчике его видно. Но от этого старого, почти черного корня пошел молодой, замечательный, растущий корень. Поэтому не все нужно корни, которые черные, обрезать. Можно обработать их в фитоловине, можно обработать в топазе, можно обработать в максиме. Кстати, этот не был обработан в максиме. Здесь только немножко шея намазана максимом. Вот буквально тут капельки, видите? Маленькие-маленькие капельки, обработанные максимом. И там уже лезет новый корешок. Вот он. Так что можно обработать и не обрезать эти страшные корни. Ну, тоже хорошие корешки. Сейчас вот здесь. Вот такие кончики черненькие. Такие можно обрезать. Можно обрезать до живого, можно не обрезать до живого. Я не буду до живого обрезать.
Так, этот я керамзит не буду использовать, потому что после посадки я обязательно промываю керамзит. И перлит сюда не буду высыпать. Поэтому сейчас я уберу этот керамзит, и я его или промою, или прокипячу, но скорее всего промою. И буду использовать заново. Потому что кору второй раз вы использовать, если она начала разлагаться, использовать не сможете. А керамзит не разлагается, поэтому ему можно использовать еще раз. Ну и теперь перлит. 5 месяцев в перлите. Смотрим, что у нас там. Это влажный перлит. Видите, как он спрессовывается, когда он влажный. Знаю, что не у всех получается наращивать корешки и вообще выращивать орхидейки в перлите. Но смотрите, не все так плохо. Старые корешочки мы тоже сейчас подрежем, уберем. Давайте я положу, чтобы мне было удобно. Все дело не в перлите, все дело в поливе. Нужно обязательно просушивать перлит. Вот этот горшочек был довольно-таки большой, и поэтому просушивать надо было... У меня получалось, ну, недели 2 просушивать такое количество перлита. Так, это у нас сухие корешки. Так, вот еще сухой корень. Ну, все старенькое убираем. Все, что наросло новенькое, оставляем. Но вот эта часть, это от старых корней. Все, что наросло, даже один корень снизу. Смотрите, как он вверх вылез. И есть еще вот такое черное основание, маленькое. Я его тоже срезаю. Так, вот этот корешок. От этого корешка я верхний филамен сняла, потому что... Сейчас я вам его вытащу, покажу аккуратно этот корень. Потому что продолжение у него вот молодые корни. И срезать весь корень не имеет никакого смысла. Он уже растет. То есть вот сам корень, тяж, который мы называем, вот эту вот маленькую проволочку, которую мы называем тяжем, это и есть корень, а сверху филамен. И вот начался рост новых молодых корней. Поэтому здесь можно еще аккуратненько снять вот этот гнилой филамен. Вот кусочек. И все. Вот еще одна такая малышка. Ну и что, теперь сажаем в горшочек. Горшочек у меня Калипсо. Горшок 2-литровый. Тут еще размер написан этого горшка. И он с автополивом. У меня 2 горшка, по-моему, осталось с автополивом. В остальных 2 я этот автополив сняла. Мне не понравилось тем... Сейчас я вот этот сниму. Это неудобно вытаскивать. Мне не понравилось тем, что этот фитиль для автополива, он очень быстро зеленеет. Прям зеленый становится вся эта. Я его убрала. Я его убираю. Мне это не нравится. Поэтому совершенно спокойно я его убираю. И оставляю просто обыкновенный, как обыкновенный двойной горшок. Теперь попробуем поместить наши орхидеи. Сначала примеряем все.
И вот здесь есть одна единственная сложность. Вот эти воздушные корни, они на данный момент не растущие. И я бы их хотела просто поместить в горшок. Не спорьте о том, что воздушные корни не приспособятся ко влажной среде. Приспособятся, если их правильно поливать с хорошими просушками. Все прекрасно приспособится. Поэтому здесь вот так. Когда буду засыпать, самое главное в такой посадке, чтобы орхидеи... Так, сейчас сначала этот... Потом вот этот. Наоборот, все надо было поставить. Чтобы все орхидеи были на одной высоте. Это самое важное. Чтобы у вас одна орхидея не была глубже, другая выше. Для того, чтобы их правильно потом поливать и правильно они росли, они должны быть вот так, все на одной высоте. Поэтому, когда я их засыпаю, я просто придерживаю или потом засыпала, чуть-чуть подтянула вверх, для того, чтобы они все остались на одной высоте. Ну, вот так я их и засыплю. Вот так все придерживаю и засыпаю. Вот такая 5-я лодочка получилась. Надеюсь, что она также будет хорошо расти и цвести, как эти. Я вам никогда просто не показываю, как я засыпаю. По-моему, это просто неинтересно. Я просто ложечкой аккуратно насыпаю керамзит в горшочек. Ничего там сверхъестественного нет. Просто для того, чтобы не тратить лишнее ваше время, я вам показываю уже всегда результат. Орхидейки получились все на одном уровне. Вот это у нас с цветоносиком. Вот она маленькая. Надеюсь, что она зацветет и не будет больше капризничать. И мы с вами, ну, этих цветения мы точно увидим. Здесь столько у меня разнообразных орхидей. Есть даже маленький пилорик. И я вам обязательно все это покажу, когда они зацветут. Вот эти белые ароматные. Причем узнала, что они ароматные, наверное, года через 3. Абсолютно случайно, но очень приятный нежный аромат. Как только расцветут, я вам обязательно покажу. Поэтому, если интересно, подписывайтесь на канал, и вы вместе со мной все это увидите. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале!